Здравствуйте, мои дорогие зрители! Добро пожаловать на мой канал. Привет-привет! Давайте мы сейчас с вами просмотрим, что в дороге, а что на пороге, на 3 колодах. Что в дороге, а что на пороге. Так, думаете о каких-то важных для вас событиях. Возможно, сейчас как раз ответ получите. Может быть, уже это важное событие у вас на пороге? Так. Ну что, 2 кубковая. Идет свидание, идет знакомство кому-то, идет кому-то примирение, возможно, любовная прекрасная встреча, глаза в глаза, много нежности, тепла, ласки. Такой человек в вашей жизни есть, либо появится, если кто-то в одиночестве, да? Вот, пожалуйста, смотрите. Рядом вышла карта, которая показывает человека одинокого, который долго и много думает, да, почему в моей жизни все сложилось именно так. Может еще показывать, что человек, с которым у вас произойдет встреча, допустим, сейчас не рядом, он где-то на отдалении. Так, что в дороге, что на пороге? Ну, реально, вы мечтаете сейчас об этом, об этой встрече, об этом человеке мечтаете. Очень быстро будут происходить события. Так, карта Луна может говорить о том, что вам идут какие-то знаки, какие-то предчувствия. Может быть, снятся сны, допустим. Может показывать еще, что человек, например, объявится на вашем пороге, в вашей жизни вечером, либо даже ночью. Тоже может такое быть. Прилетит, допустим, да, ночным рейсом. Так, дальше. Вы знаете, в вашу жизнь еще заходит финансовая стабильность, но это то, что точно порадует очень многих. Какой-то переворот громадный идет. Ну, не просто так. Вы знаете, как результат, возможно, вашего обращения к мирозданию, ваших молитв, может быть помощь от человека, который вас очень любит искренне, искренней любовью, родной человек, например, там, родители, да, также может показывать, что у вас ваш ангел-хранитель сейчас как бы заметил, что у вас есть проблемы, и он глобально эти проблемы поможет вам решить. У вас идет финансовая стабильность. Вот так. Так, есть ощущение, что кто-то захочет проманипулировать вами, скажет, как-то захочет поиграть, знаете, это может быть по работе, допустим, да, ой, ты такой хороший работник, ты такой, ты лучше тебя никто это не сделает, сделай, пожалуйста, да, просто свою работу там на вас перекинуть. Но, видите, вот идет остановка. Карта Мага говорит, что да, действительно вы можете сделать то, зачем человек к вам обращается, но это ваш выбор, будете вы делать или нет. То есть вы как прекратите, прервете какую-то манипуляцию в вашу сторону, понимаете? Момент. Кстати, этим покажете вашу силу. В следующий раз человек себе уже так не позволит играть с вами. Так, ух ты. Смотрите, у кого-то есть противоборство. Возможно, 2 женщины между собой, знаете, либо поссорились. Вот прям вот туз тут мечевой вышел, да. Либо какое-то было принятие решения. Ну вот 2 женщины и мечевая между ними карта. Ну не между ними, но в ряду, да. Поэтому здесь показаны, скорее всего, может быть соперницы, может быть показаны подруги, или мама и дочка, да, или там невестка, свекровь, и какая-то очень колючая, крупная такая ситуация в этом ряду есть. Давайте тогда посмотрим, как она будет, возможно, решаться. Ой. Ну, это надолго, девчонки. Вышла карта повешенной, карта дьявола. Эта ситуация надолго, и даже 7 Пентаклевая тоже всегда говорит, что затяжной какой-то процесс. То есть, кто сейчас поссорился, да, с какой-то дамой, женщиной, это долго будет. Не скажу, что прямо годами, но наверняка завтра не помиритесь. Но здесь еще какая-то, как и дьявольщина есть. В том плане, что, может быть, знаете, вмешательство еще каких-то лиц. Либо страсти кипят, да, у кого-то из 2 дам, а может у одной кипят какие-то страсти внутри такие не очень-то положительного характера. То есть, ну, не скоро дело будет. Но затянулась, но тем не менее не закрылась страничка, видите? То есть, ну, на урегулирование этого вопроса уйдет какое-то время. Вот так скажем. Так, идем дальше. Кто-то размышляет сейчас, вот смотрите, стоит, размышляет, ехать, не ехать, идти, не идти, делать, не делать, соглашаться или отказываться.
колебания такие, в колебаниях находится человек. Но действовать все равно будет. Вот вышел у нас пажик жезловый, а это вот новые шаги, новое начало, новые какие-то действия. Поэтому, невзирая на ваши колебания, вы какой-то выбор сделаете и будете действовать. Давайте посмотрим, насколько правильным будет выбор. Но выбор будет правильным, потому что если вы не будете действовать, то у вас вообще тут идут какие-то потери. Это, знаете, например, вам надо принять решение по бизнесу своему, что-то менять, да, иначе он там вообще рассыпается. Но не будете действовать, он и реально рассыпется. Надо что-то делать. Да, вы будете делать. Идет поиск информации, затем действие, и в результате вы будете довольны. Видите, кубковый рыцарь у нас вышел. Но действовать однозначно надо. Вот если вы понимаете, да, что момент истины, если ничего не будете делать, то все вообще полетит в тартарары. Но здесь не только о работе, любые вопросы. Вот, то действовать надо. Так, еще одну линейку, и мы возьмем вторую колоду. Так. Угу. Какой-то человек планирует вам помочь. Я не знаю, прислать денег, может быть. Какой-то мужчина, он далеко от вас. Вот. Он планирует вам помочь. Может быть, это деньги, может быть, другим каким-то способом. Ну вот, у него есть такой план, но он сейчас не рядом с вами. У вас даже может быть и накаленные какие-то отношения. Может быть, брат, сын взрослый, муж, мужчина, с которым вы встречаетесь, допустим, или который вам симпатизирует. Вот кто-то планирует. Так что ожидайте какую-то сумму от человека, который на отдалении. У кого есть такой, конечно, человек, да? Так, мы берем вторую колоду. Давайте, дорогие мои, вторую колоду. И мы посмотрим, что в дороге, а что на пороге. Это не варианты, это просто вот, захотелось мне так разложить. Что в дороге, что на пороге. Так, у вас идет какая-то встреча, которую вы захотите, вы как захотите решить какой-то вопрос с каким-то человеком. Возможно, вы знаете, вы давно не виделись, например, и будет созвон, будет встреча, потому что есть незакрытая какая-то проблема, ее надо обговорить. Это, кстати, может даже касаться финансов. Когда вам надо с кем-то поговорить, даже, может быть, по поводу, ну, не знаю, каких-то долгов, что ли, что-то завершить, какой-то гештальт. Вы будете к этой встрече, либо вы организатор будете, либо вы просто на нее как бы соглашаетесь, вот. Но это связано с деньгами и с каким-то человеком, который не рядом с вами. А может быть, человек реально просто захочет вот помочь, да, скажет, давай увидимся, я хочу тебе помочь. Буквально продолжение предыдущей колоды. То, что она рассказывала. Так. Ух ты, смотрите, кто-то будет принимать решение по поводу окончания отношений. Так тоже вижу. Долго вы думали и берете все-таки эту шпагу в руки и говорите, все, наконец мне надоело. Опять же, не значит, что это обязательно про личную жизнь. Может быть, работа, на которой вам не платят ничего, да, мало платят. Вы думаете, да сколько я буду это терпеть? Я найду себе что-то лучше. То есть то, что вас не устраивало. Но вы думали, это не резкое какое-то принятие решения. Это не импульсивное. Вы раздумывали. И принимаете решение, что все мне надоело. Что-то надоело кому-то терпеть. Вот по башне будете это как бы разрушать. Башня вообще хорошая карта. Она всегда говорит, что человек уже готов к новому. И то, что не устраивает, будет наконец-то уходить с этой дороги. Да, или человек сам уберет. Ну, вот эта линейка, конечно, говорит о том, что один человек судит другого за какое-то предательство и будет уходить, несмотря на то, что кубки наполнены. Смотрите, для каждого по-разному проиграется. Да, у кого-то и нет такой, слава богу, ситуации, но у кого-то человек вот будет делать выбор. Просто хорошенечко сядет, подумает, оценит ситуацию и скажет, да нет, мне это не подходит. Вот такой момент идет. А давайте посмотрим тогда дальше, как сложится у человека, который расстается, разбивает, скажем, отношения, хочет, чтобы это ушло из его жизни. Что дальше будет? Ой,
а у вас идет новая встреча, мама дорогая, смотрите, у вас очень скоро будет новая встреча, и мужчина очень будет достоин. У нас здесь показан иерофант. То есть, действительно, во-первых, человек развитая личность, да, не такой, что вот болтун, там что-то наобещал, убежал, денег одолжил, там не отдал, или еще что-то, да, это действительно зрелая личность, это мудрый человек. Интересный такой, знаете, ну, можно сказать, высший балл можно поставить. И вот рядышком, смотрите, у нас королева, кубковая королева. Вы рядом с ним почувствуете себя любимой. А еще, что очень важно, вы сами будете любить. То есть здесь идет взаимность. Об этом также говорит нам первая карта. Мужчина достойнейший заходит в вашу жизнь. Поэтому не бойтесь, как видите, да, расстаться с тем человеком, который вас недостоин. Дальше. Угу. Смотрите, мои дорогие, входите в энергию императрицы, которая может казнить, а может миловать. Видите? Карта страшного суда и карта смерти. Поэтому действительно выбор будете делать вы. Очень серьезный в вашей жизни. Перемены большие идут. Судьбоносная встреча. И произойдет она только в тот момент, или, скажем, после того, как вы действительно укажете на дверь человеку, который вас недостоин, обижает, допустим, не любит, изменяет, да, не знаю. Много есть чего сделать нехорошего могут люди, к сожалению, друг другу. Или кто-то вам, да, принимаете решение, выходите на новый уровень, становитесь императрицей. Ну, рядом с вашим новым мужчиной, конечно. Но вы и сами по себе, я смотрю, не промах. Императрица, женщина, которая умеет сама и заработать, и прекрасно выглядеть, и быть такой хозяйкой своей судьбы. Если вы таковой еще не являетесь, то у вас это все заложено, и это обязательно проявится. Понимаете, вы войдете в энергию императрицы. Так, у вас путешествие какое-то будет, любовное путешествие, знаете, может быть даже, скажем, свадебное путешествие. Почему нет? Старший аркан влюбленная, новая дорога, видите? Очень много кубков, очень много наслаждений. Да, здесь будет что-то совсем новое для вас. Возможно, такие какие-то отношения или такую заботу, которую вы никогда не видели в вашу сторону. Никто не давал вам столько, сколько даст этот мужчина. И самое главное, это все будет взаимно. Ой, мама дорогая, смотрите. Так. Еще одна карта, которая доказывает, что у вас будет взаимность. Здесь равноценное, равнозначное отношение, когда вы даете друг другу, скажем так, столько же, сколько берете. Взаимообмен такой, любовью, энергией, помощью, поддержкой и так далее. Смотрите, мужчина... Здесь что-то связано с бумагами, с информацией. Здесь, скорее всего, будет предложение брака, понимаете? Когда люди вот бумаги подписывают. Да, смотрите, у нас здесь мечевой король. Это у нас очень часто мужчина-чиновник, который вот бумаги собирает, решения какие-то принимает. Да, и подписывает эти бумаги, печати ставит. Может быть, кто-то из вас, например, разводится, тогда здесь показан развод, и показано, что вы будете получать хорошие денежки, то есть, например, алименты, да, если так, или раздел, которым вы будете довольны, раздел там имущества, если у кого-то такое идет, конечно. Но это также линейка может показывать и то, что с вашим новым мужчиной у вас могут быть подписаны документы, то есть реальный брак. Вот так. Может, кто-то зарекался, да, больше не пойду, не хочу. А вот идет. Так. Скоро перейдем к третьей колоде. Ну, посмотрим еще здесь. Ну вот, смотрите, встречаются два человека, долго не виделись, либо долго один человек другому был что-то должен, да, подвешенная ситуация. И вот два человека встретились, и денежка пришла. Видите, десятка пентаклевая. Либо у кого-то, дорогие мои, прошу прощения, долго были подвешены отношения, ну, встречались люди, но не было понятно, а сделает ли он предложение, да, или это мы будем вечно так встречаться. И вот, видите, затянувшаяся ситуация, она будет уже обретать четкие границы. Люди встретились, двоечка жезловая, в пару зашли, и десятка у нас пентаклевая очень часто, знаете, показывает, да, не просто деньги, а
когда у человека есть все, что он хочет, то есть семья, дом, работа, здоровье, все, чего ему хотелось бы, затянуто давно, ожидали вы этого, да, и теперь это все произойдет. Вот такую историю нам рассказала вторая колода. Сейчас возьму третью. Итак, что в дороге, что на пороге. Смотрим. Ой, сразу карта мира, мама дорогая, пентаклевый туз. Вот это да. Так, предложение будет какое-то шикарное по работе идет. Просто волшебное, да, такое. И новое. Может быть, вам, ну, такого еще не предлагали. Для кого-то может показывать, что работа будет связана с переездами, с посещением разных стран или городов. Либо очень какая-то большая ответственность по карте мира, но и большие доходы. Ну и это будет для вас что-то новенькое. Возможно, вы именно еще такую, ну, на таких должностях, может быть, как не были. Также это может быть еще, если, допустим, ваш любимый человек говорит тебе, давай попутешествуем, вам говорит, да, и вы куда-то едете по миру. И это будет очень такое путешествие яркое, запоминающееся, сладкое, да, очень много удовольствий. Все-таки пентаклевый туз — это очень много денег, да, это значит, можно много себе классного позволить, вот, и интересного. И для вас это может быть впервые такое путешествие, тоже вот так вот может показывать. Дальше, для кого-то решение вопроса, возможно, связанного со здоровьем, да, такое громадное решение вопроса, когда, возможно, вы меняете что-то, вы делаете для себя, может быть, даже не здоровье, а знаете что, вот когда люди делают, ну, косметические какие-то штуки, да, там, занимаются собой, потому что это, как видите, что-то, все-таки что-то будет новое, вот. Но здесь тоже какие-то, видите, шансы большие, то есть, как бы, сожалеть не будете о том, что вы сделаете. Если связано со здоровьем, здесь тоже плюсик, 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 еще раз плюсик, очень хорошая линейка. Дальше. Смотрите, будете принимать решения по поводу какого-то человека, такого проблемного в вашей жизни. Ну, для кого-то это может быть даже ваш ребенок, подросток, допустим, шкодный, вредный, там, плохо себя ведет, не хочет учиться, еще что-то. И вы в размышлениях, какое принять решение, там, допустим, или ребенок вообще замечательно прекрасный, да, все они у нас замечательно прекрасные, да, вот, ну, бывает же просто как трудно поладить, да, найти общий язык с ребеночком. Вот, может быть, например, вы думаете, а может, я переведу его в другую школу, может быть, здесь не он, скажем, виноват, а там окружение, да, еще что-то. Вот, колебайтесь, будете принимать решение, связанное с каким-то человеком. Ну вот этот человек несет вам или напряжение, да, или может у вас есть общение с каким-то человеком, который, например, ну, через интернет, да, вроде нормально начиналось, а потом человек начал как-то себя некрасиво вести, допустим, что-то не то, да, вы такие думаете, что делать, принимайте решение, ну, например, блокирую-ка я его, да, вот такое что-то идет. Дальше. Смотрите, если у кого-то идет сейчас какая-то борьба за финансы, вы хотите выиграть тендер какой-то, или вот видите, смотрите, денежка, да, дай мне денежку, борьба, соперничество, чуть ли не драка, и в итоге эта денежка у вас в руках, понимаете? То есть у кого сейчас есть вот такая борьба, может в судах кто-то судится, допустим, да, за что-то, за наследство, там, за какие-то, за что бы то ни было. Вот будет у вас очень, как бы, положительный результат. У кого такая ситуация, конечно. Так. Ну, какого-то императора, мужчина взрослый, и такой, знаете, и при деньгах, и серьезный мужчина. Куда-то он рвется, а его не пускают. Ему прям вот преграждают путь. Может быть, какой-то мужчина был у вас, вы не хотите больше с ним иметь отношения, да? Не пускаете его к себе, он сидит в размышлениях, как же к вам подобраться. Может быть, у кого-то это, например, отец. Если вы поссорились, у вас нет контакта сейчас, он сейчас раздумывает, ну как же к вам подобраться. Либо какой-то поклонник, девочки.
хочет к вам подобраться, а вы не пускаете, не нравится вам, допустим. Давайте посмотрим, как он будет действовать. Ой, мама дорогая. Ну что, девчоночки, у него тут идет такое поражение, 5 пентаклевая, смотрите, карта бедности. Вообще, ну, как бы, я несчастный, я бедный, меня никто не любит, у меня ничего нет. То есть такой шикарный, смотрите, император, да, потерпит поражение, вот так вот. А вы, наоборот, как победа. Победа будет за вами. Вот так. Ну, кто этот мужчина, знаете, у кого такой мужчина есть в жизни, вы наверняка понимаете, о ком речь. Ну, вот как-то... Может быть, человек вел себя как-то неправильно, вы решили его там проучить, да? Ну, у вас это получится. Так, дальше. Королева идет, пентаклевая. Труженица наша. Женщина, которая зарабатывает. Умеете заработать. Умеете сохранить, умеете приумножить. Что-то не нравится вам уже там, где вы работаете. Как застыло, да, что-то. Нет роста или нет премий, или нет, ну, роста, да, если это свой бизнес. Что-то будете менять, скорее всего, потому что вы не из тех, кто будет принимать какое-то болото. Вы такой человек, что вам надо, чтобы все у вас кипело, чтобы все росло. Будете принимать, наверное, решение, я так думаю, что-то менять. О, вам предупреждение идет, смотрите. Значит так, если ваше решение зависит от какой-то женщины-начальницы, императрица вышла, то у нее за спиной карта дьявола. И действовать она не будет, она не поможет. Поняли? Какая-то женщина или чиновник, или вы ходите, что-то просите, что-то добиваетесь, может быть, да? А она вот из вредности, ей дьявол не пускает ее сделать что-то. Понимаете? То есть, ну, не знаю, может, завидует там вашей молодости, красоте, уму, деньгам вашим. Чему она тут может завидовать, да? У нее есть какой-то чернота такая за спиной, что-то черное, и поэтому она не действует, какая-то женщина. Это связано что-то по работе, или по делам, или по деньгам. Когда у вас денежные есть какие-то, может быть, отношения с этой женщиной. Может быть, кто-то долго не отдает деньги, допустим, обещает, не отдает. Видите, ну не черный замысел. Карта сила. В любом случае у вас идет, скажем, вы обойдете эту женщину, вы ее переиграете, понимаете, потому что вышла карта сила. А верховная жрица у нас вообще очень мудрая женщина, да, прозорливая такая, с хорошей интуицией. Здесь так. Смотрите, если вас какая-то женщина, ну, скажем, или обманет, или не дает вам продвижения, да, вам мужчина даст продвижение. Вот, король пентаклей. То, в чем вы там застряли, прошу прощения, в чем там болотце, да, вот, мужчина поможет вам выйти из этой ситуации, и вы останетесь в силе.